Всем привет! Всем привет! И короче, я опять снимаю видео сегодня. Кактушка реагирует на стук в другой комнате. Сейчас буду стучать. А вы услышите, кактушка гавкает. Вот. При этом я еще хочу его приучить к команде чужой. Поэтому, когда он будет гавкать, где будут паузы у него, там я буду говорить чужой. Думаю, он так должен запомнить. Вот поэтому давайте будем ожидать. Сейчас буду стучать, а мы... Чужой. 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 Чужой там. Там чужой. Да. Чужой. Ой, ты моя умничка. Умничка моя, хорошая умничка. Молодец. Чужой. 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 Ах, ты же шкафнюк. Ай, ты. Ну. Чужой. Чужой. Мам. Чужой. Да. Звук я не увеличу. Звук я не увеличивала и не уменьшала, так что вы слышите все, как было на самом деле. Чужой. Лав. Лав. Ты мне кровать не расправляй. Чужой. Ты мои. Почему же ты мои? Ты молодец, ты молодец. Да ты умница у меня. Ладно, на этом все. С вами был Татошка, и я за кадром. Всем пока, до скорых встреч. Подписывайтесь на канал Татошки и ставьте лайки.